Не забывайте ставить лайки, и можно помочь в рублях по номеру телефона. Он указан. Это не помешает. Сегодня читаю стихи из книги «Довоенная». 2000 год, 2006. Вот такая книга. Белые ночи в городском интерьере. Ночи белые не гаснут, прогуляться не опасно. Город спит, но все он видит. Никого он не обидит, ночи дней на миг длиннее. Но люблю я их сильнее. Звезд на небушке не видно, но нисколько не обидно. Город рвет туманы в клочья. Точек нет, есть многоточие, и волна ласкает камень. Город наш гуляет с нами. Он молчит, но с нами дышит. Вы, ребята, пойте тише. Он услышит, хоть и старый, каблучки по тротуарам. Звонко цокает, не спится бывшим школьным ученицам. Провожает свое лето. Ждут от города совета. Не сердитесь на молчание. Это вам в любви признание. Поклонитесь ему в ноги. Он вас любит, хоть и строгий. Ночи белые не гаснут. Прогуляться не опасно. Город спит, но все он видит. Никого он не обидит. Ночи дней на миг длиннее. Но люблю я их сильнее. Ветер надежды. Позолоти, цыганки, руку, свою надежду успокой, навстречу обменяя разлуку и на дорогу свой покой. Туманным утром на рассвете, когда уже не спит восток, шагни туда, где дует ветер, где ты всегда не одинок. Уже давно молчит гитара, и заскучали вечера, ведь были неразлучной парой еще вчера, еще вчера. Туманным утром на рассвете, когда уже не спит восток, шагни туда, где дует ветер, где ты всегда не одинок. Волюшка, воля, загрустил казак по воле. Не блестят глаза в ночи. Видно выжженное поле за околицей молчит. В тишине станицы сонной тяжелеет голова. В небе звездном и бездонном затеряются слова. Воля, волюшка, чисто полюшка, позови к себе и успокой. В радость и в беду я к тебе приду, если не уйду на покой. Горе с болью вперемешку, у беды свое лицо под орлом российским, решка. Не успела письмецо, но земля ответит стоном, только пуля и права. В небе звездном и бездонном затеряются слова. Воля, волюшка, чисто полюшка, позови к себе, успокой. В радости, в беду я к тебе приду, если не уйду на покой. Казаку до слез обидно, шашка в ножнах на ковре. Не нужна России, видно, рак не свистнул на горе. Спи, казак, за тихим доном, Русь пока еще жива. В небе звездном и бездонном затеряются слова.
Оля, Волюшка, чисто полюшка, позови к себе, успокой в радости, в беду, я к тебе приду, если не уйду на покой.